Добрый день, уважаемые жители города Якутска. Сегодня я представляю отчет о своей работе за прошлый год и первый квартал текущего года. Меня зовут Кузнецова Лилия Анатольевна, заместитель главы по экономике и финансам. Вопросы, которые я курирую, это вопросы экономического характера, вопросы финансовые, связанные с бюджетом, это имущественные вопросы. В моем подчинении находятся департамент экономики, департамент финансов, департамент имущественных и земельных отношений. Начну, наверное, я свой отчет с блока, касающегося финансов, потому что любое предприятие начинается именно с денег. В прошлом году бюджет городского округа, доходная его часть составляла 15 миллиардов 282 миллиона рублей. Из них именно средства местного бюджета составили 6 миллиардов 884 миллиона рублей. На текущий год утвержденный бюджет составляет местный бюджет 7 миллиардов 421 миллион рублей и с учетом безвозмездных поступлений составляет 14 миллиардов 220 миллионов рублей. Нужно сказать, что в целом бюджет, порядка 60% всех бюджетных средств занимает отрасль образования. Порядка 15% занимает отрасль ЖКХ. Конечно, социальная политика также порядка 10% в бюджете городского округа имеет. Наш бюджет в текущем году продолжает оставаться социальным, то есть именно социальная направленность преобладает. Нужно сказать, что специфика бюджета текущего года заключается в том, что достаточно большие средства предусмотрены на ремонт, реконструкцию и строительство дорог. Это 612 миллионов рублей на текущий год. И это инвестиционная деятельность, строительство социальных объектов. У нас есть заключен большой контракт на строительство 12 объектов по государственно-частному партнерству на территории города Якутска. По 11 из них именно город Якутск является ответственным и обеспечивает соответствующие платежи. 318 миллионов рублей у нас в текущем году предусмотрено строительство этих объектов. Это 5 детских садов, 4 школы, дом культуры и 1 центр детского творчества. То, что касается дефицита бюджета, в прошлом году дефицит составил 8%, в текущем году на начало года он составлял 10%, максимально возможный дефицит, но мы в начале текущего года составили план по оптимизации расходов бюджета, и на текущий момент мы уже выходим к показателю более приемлемому 8%. То, что касается экономической сферы, здесь нужно сказать, что в течение прошлого года работа велась по актуализации той стратегии, которая была утверждена до 1932 года по экономическому развитию города Якутска. Данная стратегия в апреле текущего года она прошла публичное обсуждение. В общем-то, достаточно много замечаний и предложений поступило, однако мы считаем, что можем получить еще больше каких-то полезных, наверное, советов от жителей нашего города о том, каким они видят развитие нашей столицы. Поэтому я, пользуясь случаем, приглашаю всех к обсуждению данной стратегии. У нас в августе-сентябре пройдут еще публичные обсуждения данной стратегии, поэтому я предлагаю с ней ознакомиться и внести уже свои предложения для того, чтобы мы ее откорректировали. По части имущественной сферы. Здесь нужно сказать, что основной блок, наверное, самый интересный, это блок земельный. Здесь нужно сказать, что несмотря на то, что в прошлом году достаточно мало было предоставлено земельных участков многодетным семьям, такой достаточно актуальный вопрос, да, на текущий год у нас стоит в планах предоставления 150 земельных участков таким семьям. Это территория Намского тракта, квартал Северный, и в селе Тулагина-Сырдах. По части обеспечения инфраструктуры данных земельных участков, которые предоставлены многодетным семьям, выдано всего схем с 2014 года 3500. У нас в бюджете также предусмотрены средства, и по сравнению с прошлым годом они увеличены вдвое. То есть если мы говорим про
газоснабжения, то сумма увеличилась с 8 до 20 миллионов рублей в текущем году. Если мы говорим про энергоснабжение, то также у нас увеличение с 15 до 30 миллионов рублей. Также в текущем году планируется выделить 100 земельных участков для движения очереди для нуждающихся в садово-огороднических участках. Также достаточно объемный блок составляет выявление и ведение реестров бесхозяйного имущества. Всего таких объектов с 2015 года выявлено уже более 4500 объектов. Только за текущий год уже 45 объектов выделено. Здесь тоже достаточно много возникает у населения вопросов по порядку исключения из данного перечня объектов, которые находятся в их собственности. На самом деле процедура достаточно проста. Информацию о порядке мы также разместили буквально в марте месяце на сайте OneClick и на сайте окружной администрации. В данном случае достаточно просто написать заявление, и на основании вашего заявления будет уже инициирована процедура по исключению данного объекта из перечня бесхозяйного имущества, которое в последующем поступает в собственность окружной администрации города Якутска. Также блок финансовой экономики связан и с осуществлением закупочной деятельности. Поэтому один из курирующих подразделений моих – это управление муниципальных закупок, которое занимается обеспечением прозрачности и централизацию тех закупок, которые производятся структурными подразделениями окружной администрации, государственными, муниципальными предприятиями, учреждениями. Как вы знаете, в текущем году у нас все муниципальные унитарные предприятия обязаны осуществлять закупочную деятельность по 44-му федеральному закону. И, в общем-то, данная структура, она призвана это обеспечивать. Всего достаточно большое количество, конечно, проведено закупок. В прошлом году их проведено количественно более 1400 закупок, в текущем году уже 863 закупки осуществлены. Если есть какие-то вопросы, которые возникают в связи с той деятельностью, о которой я сейчас рассказала, это экономический блок, финансовый, и, конечно же, самый, наверное, интересный для населения – это блок земельно-имущественной сферы, то вы можете всегда обратиться, позвонить по телефону 40 80 64. Это телефон моей приемной. Находимся мы по адресу проспект Ленина, 15, 501 кабинет. Понедельник является приемным днем. Но, конечно, если есть большое количество желающих о своей проблеме рассказать и получить какую-то поддержку и консультацию, то мы записываем и на иные дни в свободное время. Я благодарю за внимание. Спасибо.